Порощи калина, порощи осиновой, на именинах щепку. В шляпе малиновой шел ежик резиновый, с дырочкой в правом боку. Были у ежика зонтика, дождика, шляпа и пара калош. Божьей коровке, цветочной головке ласково кланялся еж. Здравствуйте, елки, на что вам иголки? Разве мы волки вокруг? Как вам не стыдно, это обидно, когда ощетинился друг. Небо лучистое, облако чистое, на именины шинку. Ежик резиновый шел и насвистывал дырочкой в правом боку. Дыркой в боку свистел. Милая птица, извольте спуститься, вы потеряли перо. На красной аллее, петленой аллее, ждет вас находка в бюро. Небо лучистое, облако чистое, на именины шинку. Ежик резиновый шел, насвистывал дырочкой в правом боку. Дыркой в боку свистел. Много дорожек прошел этот ежик, а что подарил он дружку? Об этом он Ваня. Насвистывал в ванне. Дырочкой в правом боку.